Всем привет, с вами Стрипа, и сегодня мы будем проходить босса Мастер Ветра. Почему? Во-первых, он дает шапочку, во-вторых, дает бомбу, и в-третьих, метеориты и ковровые удары. Босс не такой уж и сложный, ветер мешает, он легкий, потому что можно просто-напросто всех утопить. Я не вижу особых сложностей в нем, так что будем тащить. Так, наверное, атомы восстанут, что ли? Черт, у меня биты нету. Черт. Иди. Ты не можешь встать. Блин. Что ж делать-то? Эврика. Мгновенный телепорт. И хп. Все. Да, умный ход. Ничего не скажу, но ничего. Опа. Печаль. Блин, жалко, что у меня биты нет. Так охота биту купить себе. Но я хочу блокиратор. Как раз то, что я хотела. Сначала Мастера Ветра загощу. Знаете, в чем минус расы робот? Черт. Они, очень медленные. Капец, они такие медленные роботы. Вот я хочу себе новую расу. Мне прислужников сейчас пойдут или потом? Будут. Почти. Так, что, я уходить? Нет, не хочу уходить. Сейчас я... Давно его не проходил, кстати. Ага. Радует, что хотя бы вертолет ветром не дует. 2 патрона, 3 патрона, 4 патрона. Утопил. Ох, мне повезло. Я мог вообще утонуть. Будь здоров! Да. Блин. Как это телепорт? Нет, навсегда. Вау! Он не постреляет. Да, ешкин кот. Черт, блокиратор у меня только один. И чем я его служу? Хотя... Блин, чем-то мне надо походить, чтобы сделать вынос. Не обязательно вынос. Нет, не хочу. Так. Да, ну нафиг. Уху! Йоу, я попал! Йоу! Надо мне как-нибудь подойти к прислужнику, скинуть их троечком и утопить их. Типа она меня начинает
потихоньку умирать. О, мастер ветра так встал прям четко, надо к мастеру ветра. Попадет. Нет, не попадет на второй косой. Но почти. Прям как зайчик. Подожди, приказы как-нибудь потом. Так, дотянулся. Бежу. А, вот он, мастер ветра. Ну, погодите. Пойдем сюда. Не само искусство. Как я попал? Блин, я уже и забыл. Если я мастера ветра скончаю жизнью, ветер кончится или будет все еще дуть? Ой, ветер, нам ветер. Вот сейчас я же прислужников спас, поставил бабку. Не думаю о последствиях. Ну и что? Чё жалко, что значит, потом добью. Какая тактика у нас? Вы видели, как я убил лейтенанта? Так вот, это такая тактика. То, что я минами тут грыз, это не тактика. Наша тактика. Теперь еще утопить мастера ветра. Вот мы его скидываем барьерами. Черт. В принципе, мне Степан уже не нужен. И вот так вот гасить. Но, конечно же, я нифига не счастливчик, которому нифига не повезло. Она ничего, я мастер ветра, я ее подлечу, потом такой туда. И джекамера, потом если что, эти слабаки. Если у вас не получится сделать вынос, как у меня сейчас не получится, нифига, как я считаю, то можно их, в принципе, загасить. Вот прислужники вдвоем так стоят гладко, если я кулакой попадаюсь ударить, на монстра ударить. Черт. Давай. Главное, чтобы Степан выжил, чтобы сейчас мастера ветра кинуть. Кротники так стоят. Зайчики, ху-ху-ху. Метко. Ага. I beach for you breakfast. Уху! Ветер кончился. Да я легко тащу всех их. Надо было в первую очередь мастера ветра убивать. Нарушенного потенциале их угроз. Ого, на край прям встал. Я хочу монстра намутить. И... Уху! Хотя у меня уже набито 250 монстров. Все равно охота. Мое любимое удовольствие. Монстр. Сейчас я послушником утоплю вам с этим. Ох ты ж, ёшкин кот. Вау! Я ж косанул. Рядом. Уху, дай плямки. О, я знаю, что я сейчас сделаю.
Сейчас я их согну. Видите? Я на вас буду жарить фарш. Сейчас у них 1184 жизни. Как видно, я жестоко на канал. Сейчас они умрут быстренько вдвоем. Как я и сказал. Капец. Вот сейчас я попаду. Вот сейчас, вот точно. Вот сейчас точно попаду. Конечно попал. Задел. А я сейчас шокером буду. Не попадет. А, близко. Короче, какая, в общем-то, тактика? Надо добраться до лейтенанта и мастера ветра и их затопить фугасной бомбой, ну, как вы видели, как я и походил. А потом вот этих подслушников можно их, как я, просто заказать. А можно вот утопить, как я сейчас подслушников утоплю. Можно и без ранца проходить, но мне удобнее с ранцем. Вот, люди, мы делаем вынос и все. И мы выиграли. Я по-быстренькому дамся, потому что я не хочу проходить этого босса. Ну что ж, всем спасибо за просмотр, всем пока-пока, всем до новых встреч. Увидимся в новых